Во времена правления Петра I Россия стала имперской державой. Окончательная победа в Северной войне со Швецией укрепила позиции России на европейском континенте. Модернизация флота и армии, а также модернизация государства были заслугами Петра I. Во время правления императрицы Елизаветы Россия вступила в следующую масштабную войну в Европе, на этот раз в войну Семилетнюю. В 1756 году Австрия и Франция заключили военный союз, направленный против короля Пруссии Фридриха II Великого. Вскоре к альянсу присоединились Россия и Саксония. В ответ прусский король Фридрих II напал и занял Саксонию, начав тем самым Семилетнюю войну. Затем он вторгся в Чехию, которая тогда была под австрийским правлением, и победил австрийские войска под Лобозице 1 октября 1756 года. Весной следующего года в битве у деревни Штербахол он также победил австрийцев, в результате чего началась осада Праги. Скоро на помощь осажденным из Моравии пришли войска Леопольда фон Дауна. Фридрих II вышел навстречу ему и потерпел полнейшее поражение от австрийцев под Калином. В ноябре 1757 года австрийские войска заняли Вроцлав, но Фридрих победил их в битве при Лейтене, и австрийская армия была вынуждена отступить из Нижней Силезии, кроме крепости в Свиднице, которую защищала до апреля 1758 года. Французские войска тем временем потерпели поражение от пруссаков под Росбахом. В 1757 году россияне, согласно подписанному зимой договору, вступили в войну на стороне Австрии. Российские войска под командованием фельдмаршала Апраксина, пройдя земли Речи Посполитой, вступили 17 мая в Восточную Пруссию. После пятидневной бомбардировки взяли крепость Мемель и направились в сторону Кёнигсберга. В окрестностях поселка Гросс-Егерсдорф российские силы наткнулись на прусские войска под командованием Левальда. Левальд решил перехитрить превосходящую численностью русскую армию и неожиданно атаковал ее на рассвете, надеясь запереть в лагере и уничтожить. Главный удар пришелся на дивизию генерала Лопухина, который во время боя был ранен штыком, но остался на посту и умер на руках своих солдат. В критический момент сражения генерал Петр Румянцев, узнав о ситуации с дивизией Лопухина, развернул свои войска и неожиданно врезался в левое крыло прусской пехоты. Пруссаки немного отступили. Центр российской армии пришел в себя после первоначального толчка и инициировал контратаку. Донские казаки и калмыки на прусском правом крыле инсценировали ложное отступление и заманили атакующих пруссаков в огненную ловушку, которую им произвела российская тяжелая артиллерия. К полудню стало ясно, что россияне побеждают, а пруссаки покинули поле боя. В результате победы Апраксин мог занять всю Восточную Пруссию, однако он приостановил свой поход на Кёнигсберг и вернулся в Россию. У нас в Калининграде уже третий год проводится военно-исторический фестиваль, посвященный сражению при Гросс-Егерсдорфе Семилетней войны. В нем участвуют клубы из разных стран. Это Чехия, Польша, Россия, Эстония, Латвия, Беларусь. Приезжают люди издалека, и наша армия здесь представлена, в частности, донскими казаками. Вот на мне одет мундир донского казака, это повседневная одежда. И это нельзя сказать, что мундир, потому что казаки так жили. Они так одевались каждый день, в такой одежде ходили и воевали. Это одежда того времени. Какой-то унифицированной формы они тогда еще не имели. То есть каждый одевал, сам шил, сам одевал, собирал себе одежду на каждый день.
Вот таким образом. Фестиваль у нас проводится в городе Черняховске, и сама реконструкция проходит на настоящем поле битвы, на поле сражения при Гросс-Егерсдорфе. Это поселок Междуречья Черняховского района Калининградской области. Сегодня на поле битвы при Гросс-Егерсдорфе стоит обелиск, посвященный этому сражению. Сама битва разыгралась на небольшой равнине над рекой Приголей. В городе Черняховске, в районе которого произошло сражение, стоит камень, увековечивающий пребывание здесь Петра I. Я представляю здесь пехотного офицера русской армии, Германландского пехотного полка. Вот. Сейчас у нас будет парад. Я как старший офицер буду возглавлять его и буду на лошади конным строю. Вот. Мы занимаемся в России реконструкцией русской армии времен Елизаветы Петровны, царицы. Вот. И в частности сражений Семилетней войны. Что можно сказать? Вот у меня офицерский шарф, который говорит о том, что я являюсь офицером. Офицерский знак. Пока, правда, на нем нету герба полкового. Вот. Что еще? Вольтрап для конного строя, то есть для лошади. Шпага. Вот, офицерская. Кожаные гетры, они из кожи сделаны. Кафтан суконный, офицерский, без украшений, потому что в русской армии офицерские мундиры армейские не украшались никаким золотом, только гвардия. Пехота русской армии. Нас немного, к сожалению, но все, что есть, все будут в строю, все будут сражаться, показывать бой. Я буду, соответственно, руководить действиями пехоты в линейном строю. Раисов, я приехал из далекого Башкортостана, и сегодня я представляю башкирских яугиров, воинов, которые принимали участие в сражении при Гросс-Егерсдорфе. Вообще, если сказать о башкирах, башкирскую нацию, то есть род, составляет 7 больших родов. Еще в далеком 1556 году башкирские племена приняли российское подданство, заключив так называемый документ, жалованной грамоты Иван Грозным. И с этого момента башкиры, они верой, так скажем, и правдой храбро сражались плечом к плечу с русскими войсками, с русскими плечом к плечу с внешними врагами. И вот сражение при Гросс-Егерсдорфе участвовало, примерно, скажу, 530 человек. Наш полк представляет 5-й прусский гусарский полк периода Силезских войн. Этот полк был сформирован 9 августа 1741 года. На чешских землях он появился в сражениях с австрийской армией во время Семилетней войны. Мы реконструируем его с 2013 года. Стараемся максимально точно следовать истории. Лошадей тренируем так, чтобы они максимально хорошо работали на поле боя. Нас 6 кавалеристов. У всех есть полная форма и вооружение, включая сабли, карабины и пистолеты. Мы стараемся участвовать во всех реконструкциях сражений. У Либерца, Черняховска, Калина, Аламутца. В 2018 году
Мы были в Польше на реконструкции битвы при Цорндорфе 1758 года, а также дважды на Гросс-Егерсдорфе в Калининградской области. V našem historickém pluku, jak jsem říkal, byl založen v roce 1741, nesl знаки Наш полк называется гусарами смерти, потому что они были очень храбрыми. Черные гусары участвовали в наполеоновских войнах, в битве при Садове в 1866 году. Служили до Первой мировой войны. Полк называется «Государевы драгуны». Мы также занимаемся и другими эпохами XVIII века, в частности, время Петра I. У нас группа реконструкции на конно-гренадерский полк. Мы конные гренадеры времен Петра I также еще. Да? В Семилетней войны у нас, кроме, в общем-то, Гросс-Егерсдорфа, в России ничего не было. Вот. Ну, планируем путешествовать в Европу, там, в Торрезин съездить, посмотреть, как там воюют, реконструкцией занимаются. Мы всегда были вооружены луками, стрелами, сабля, пики, конечно. Огнестрельного оружия у нас было мало, не у всех, конечно, трофейные были. Но за луки и стрелы еще спустя полвека французы нас назовут Северные Амуры, то есть лес Амурус-ду-Норд. И под именем Северные Амуры башкиры себя записали золотыми словами историю России. Сегодня я выполняю роль в составе конницы русской армии, легкой кавалерии. Мы кавалеристы, то есть башкир без коня нельзя, даже невозможно представить себе. Башкир и конь — это как бы единое целое. Вот сегодня у нас будут кони, да. Здесь приехали черные гусары, здесь я встретил донских казаков, с которыми мы всегда воевали плечом к плечу. Я конник. Кольцо, чтобы натянуть тетиву, когда стреляет, это и есть особый статус человека, который имеет право, обучать детей, брать себе в ученики. Я с этим стреляю из лука. Вот. В следующем, 1758 году, русские войска выстояли в кровопролитной ничейной битве у Цорндорфа. Затем, в 1759 году, разгромили прусаков под Кунерсдорфом, а в 1760 году вместе с австрийцами заняли Берлин. Но в 1762 году скончалась императрица Елизавета, и Россия завершила войну.